сказал. Об этом говорит 138 Псалом, что еще нет слова на языке моем, ты уже его знаешь совершенно. И вот Христос знает, о чем думает Симон, и говорит притчу о взаимодавцах и двух должниках. К чему она говорит? 41 стих. И сказал Иисус. Один должен был 50 динариев, а другой... Один, простите, один должен был 5 динариев, а другой 50. Но как они не имели чем заплатить, он простил обоим. Скажи же, который из них более возлюбит его. И вот рассказывает Иисус Христос о двух должниках. Один должен, представимся, в наше время, 500 гривен, а другой должен 50. Или представим, 500 тысяч в банке должен. Как один мой друг недавно мне говорит, слушай, говорит, Пока мне не было, моя, говорит, столько кредит, такой большой кредит взяла, и я же расстраиваюсь, говорит, спрашиваю, зачем? Он говорит, ну я тебе же, говорит, продукты возила, тебе покупал. Говорит, а если бы я знал, говорит, да не надо нам были эти продукты. И я так чему? Что нет возможности отдать. Вот представим себе, долг, к примеру, 500 тысяч, и долг 50 тысяч. Нет возможности сегодня э, у многих не только э, 50 тысяч а и 5 э, не, не тысяч, та, не так просто. Так вот, долг. Мы видим, что должников отличает что? Сумма. Один должен в 10 раз больше другого. А что их объединяет? они оба, оба не могут вернуть. И оба не могут вернуть. А еще оба их объединяет то, что тот, кому они должны, простил. Обоим он им простил. Но как они не имели чем заплатить, он простил обоим. Вот вопрос Христа, скажи же более возлюбит его. Какова будет акция, когда нам не по тысячи, а там хотя бы по сто тысяч. Захочется потом еще раз проголосовать или нет? Не знаю. Спорный вопрос. Кто-то берет так еще, кто-то не берет. Я не об этом. Я хочу сейчас сказать о том, что э, когда... нас это радует, а когда нам еще что-то дают, нас это еще больше радует. Когда нам прощают наши долги, нас это радует, а когда нам еще и дают, нас это больше радует. Так вот, они получили притча о том, как были прощены тех, кто не мог, не мог вернуть. И Симон отвечает правильно. Вопрос Христа, который из них более возлюбит. И Сим говорит, тот, которому более простил. Он сказал ему, правильно ты раздил. То есть правильно ты рассуждаешь. И обратившись к женщине, он говорит Симону. То есть обращавшись к ней, но говорит Симону. Что, что? Еще пока нет. Ага. И, обратившись к женщине, сказал ему, видишь ли ты эту женщину? Я пришел в дом, а ты воды мне на ноги не дал, а она слевами обрела мне ноги и волосами головы своей оттерла. Ты мне не дал, а она с тех пор, как я пришел и перестает целовать у меня ноги. Ты головы мне маслом не помазал, а она миром помазала мне ноги. А потому, сказываю тебе, прощаются грехи ее. Гри прощаются грехи ее многие за то, что она возлюбила много. Кому мало прощается, тот мало любит. И обращается потом к женщине Христос в 48 стихе. Ей же сказал, прощаются тебе грехи. Смотрите, друзья, два сердца в присутствии Христа. Сердце самоправедное фарисея и сердце женщины, которая пришла к Иисусу и оплакивает свое состояние пред Ним. Фарисей слышит притчу, женщина слышит слова такие. В 50 стихе. Христос сказал женщине, вера твоя спасла тебя, иди с миром. Женщина, которая пришла к Иисусу Христу, она прекрасно знала свое положение пред Богом. Она знала, в чем она виновата. И она пришла в присутствие Христа. Христос о ней знал все. И Христос о ней знал все. Фарисей самоправедный что-то, может, знал, потому что знал, что она грешница. Может, что-то не чуть-чуть, не все. Ему уже тяжело. А Христос знает все и принимает. Вот мы видим здесь, какой уникальный наш Господь. Иисус Христос принимает нас и не отталкивает. Поэтому Христос говорит, придите ко мне все нуждающиеся и обремененные, и найдете покой. Наш Господь уникальный. Люди, к сожалению, иногда знают. это. уже тяжело не судить, плохо, не думать о человеке. А Христос, она знает все и любит. И любит. Эта женщина что сделала? К Иисусу. Как сегодня мы можем приходить к Иисусу? Через веру. В молитве. Мы приходим к Иисусу. По особенному прийти к Иисусу дома, вот когда есть возможность уединиться, когда никого нет рядом, прийти к нему в молитве, вот такой, какой есть, не оправдываясь, выплакать вот все то, что так измучило нас, всю ту горечь, всю ту тяжесть, выплакать ему. И Христос, видя наше сердце, видя наше сожаление о наших прегрешениях, Видя то, что мы сейчас просим у него, Он прощает. И при этом говорит слова такие, что вера твоя спасла тебя. Иди с миром. Иди петь, не греши. И вот сегодня, в 2024 году, от Рождества Иисуса Христа. Бог, Бог наш, милующий, ждет, пока мы сделаем встречу к Нему, когда мы придем к Нему, когда мы перестанем быть самоосуждающими всех вокруг и за счет этого считающими себя святыми. Сегодня настало время осознать, что Бог знает, о чем мы с вами думаем. Он знает о нас все. Он знает о нас хорошее, то, что мы хотим показать. Зачастую, чтобы это увидели. И знает о нас плохое, то, что мы хотим спрятать. Говорят, мусор под ковер замести. Один священник как-то вообще еще резко сказал, говорит, сходил, говорит, в туалет, в кустике по-большому, говорит, веточки засыпал елочками, вроде не видно. Говорит, а запах идет. Так вот и в жизни нашей. Вроде бы покупался, побрился, красиво оделся. А запах-то идет. Не скрыть вот... Не скрыть пред Богом сердце наше. Крайне испорченное и крайне греховное. Что делать? Можно продолжать жить так и получить А можно Исповедовать это. И Бог, будучи верным и праведным, простит и очистит от всякого греха и получит хищение. Поэтому, друзья, сегодня у нас есть выход. Это не та дверь, не та дверь, где вход или выход. Это выход из того, с которым мы все находимся. Это Иисус Христос. Сам Господь Иисус когда-то сказал, что Он есть... Путь истина и саможизнень. Никто не может прийти к Небесному, как только через Него. Только через Иисуса Христа. У греха два выхода. Либо он будет исповедан и прощен, либо он будет обнажен и наказан. Либо он будет исповедан. И кровь Христа Божьего очистит от всякого греха. Либо рано или поздно он будет. Вот сегодня у нас есть. Либо мы покаемся, попросим прощения у Бога и Бог вещи прощать. Простит. Потому что кровь Христа, Сына Божьего, очищает от всякого греха. Нет такого греха, который Бог не простит. Или же мы оставим все как есть. И будем самоправедностью своей. Забывая о том, что запах пред Богом идет, и его никуда не скрыть. И рано или поздно настанет время, и мы предстанем пред Ним. Рано или поздно мы предстанем пред нашим Господом. Но истина в том, что Бог хочет помиловать. Перед тем, как мы предстали пред... перед тем, как мы перешли из жизни этой жизнь в жизнь другую, Бог сегодня продлевает дни нашей жизни. Бог сегодня нас долго терпит, чтобы мы не погибли. Чтобы, когда мы предстанем пред Ним, чтобы мы не погибли. Чтобы мы не были осуждены на, вечную, на вечное мучение. Но чтобы, когда мы предстанем пред Ним, если мы прощены, получили от Него награду. В одном слове. Верный, войди в радость Господина моего. Поэтому сегодня, друзья, мы сейчас вам и себе, и каждому напоминаю, что Бог любит так сильно, он отдал своего единственного Сына на страдания ради нашего спасения. Христос умирал на кресте, чтобы сегодня мы здесь, в 2020 году, от Его рождения имели прощение. И настало это время. Настало это время прийти к Нему. Прийти в Его присутствие и покаяться. Просить прощения. И Бог любящий прощать. Простит. Бог прощать, простит. Тех, кто просит у него прощения. И мы это Евангелие самому себе напоминаем, потому что часто мучаемся, мучаемся в совести своей. вспоминать прошлое. А Бог хочет простить и дать лучшее будущее. Поэтому сегодня каждый, кто призвел имя Господа, тот спасется. Кто обратится к Иисусу Христу, тот спасется. И здесь, живя посреди горя, боли, посреди войны, посреди скорби, имея тяжелое настоящее, спасенный уже имеет лучшее будущее. Лучшее будущее. Давайте мы вместе сейчас с вами помолимся. Обратимся к нашему Господу и Спасителю Иисусу Христу. Если на протяжении всего служения вы чали Божье прикосновение, вы слышали слова не человеческие, а слова измени, которые касались вас, то сегодня хочется, чтобы мы откликнулись на эти слова, чтобы мы не ушли отсюда безразличными. Ведь грех который так легко прилепляется к нам, мы пытаемся скрыть. Подобно тому, как мяч большой, надувной, засовываем под воду. Держим его, чтобы другие не видели. Стоим по пояс в воде. Мяч этот большой, надувной засунули. Всем встречным улыбаемся. А держать тяжело. Силы изматывают. Устаем. И рано или поздно силы иссякнут. Руки ослабеют, и этот надувной шар выйдет наружу. В том, что Бог и так знает уже о содержании этого шара. Настало время, чтобы вышло оно все наружу. Перестать носить в себе эти грехи, которые нас разрушают, разрушают наши отношения с близким. Прийти к Иисусу, как когда-то пришла эта женщина. Прийти такими, какими мы есть, а Он нас так сильно любит, что принимает нас такими, какие мы есть. Но так сильно любит, что не оставляет нас такими, какие мы есть. Он нас меняет, и мы верим, что эта женщина стала другой. Она по-другому. Я верю, что она по-другому остаток жизни своей прожила. Поэтому мы не знаем, сколько нам осталось, но мы можем с сегодняшнего момента по-другому оставшееся время уже не для себя, любимых, а для Бога великого, который сделал все для того, чтобы мы имели прощение. Давайте будем сейчас молиться. У нас есть хороший образец молитвы. Есть на двух языках. И кому нужно будет подарок, мы сможем подарить. В сердце есть вера, что Бог сейчас слышит, что Христос сейчас даст прощение. Да давайте сейчас с этой верой придем к нашему Иисусу Молитве. Я буду произносить слова вслух. Вы можете повторять за мной, можете молиться про себя, молиться про себя другими словами. Но важно это делать с верой искренне. Давайте в місті Отче Небесний. Отче. Я мною, що я грішний. Пробач мені. Пробачь. Я вірю. Ісус, Ісус Христос, Син Божий, Син Божий. Помер, помер за мої гріхи. та воскрес для мого выправдания. Я исповедую Иисуса Христа своим Господом та Спасителя. Иисусе, уведи в мое сердце и измени мое жизнь. Аминь. Иисус Христос, Сын Божий, помилуй нас, проси. Очистия святий. Ты слышал, кто сейчас с этого места верою пришел к Тебе, Господь. И мы хотим, Господи, чтобы никто не. Но чтобы все, кто обратился к Тебе, имел прощение и в мы просим тебя, Господь, помилуй, прости, очи святи. Даруй, Господи, покаяние, кто его не имеет. Настоящее покаяние, которое переменит мышление, которое переменит всю нашу жизнь. Просим тебя, даруй нам такое покаяние. Измени нас, Господи, сделай нас другими, сделай нас похожими на себя, чтобы мы отображали. Другом. Мы просим Тебя, помилуй, прости нам все наши грехи и беззакония. Очисть и освети. И дай нам, Боже, желание искать Твоеца в каждом дне. Дай нам желание общаться с Тобой в Дай нам желание слушать Тебя через Слово Твое, читать Слово Твое. Дай нам желание по И за все Тебе пусть будет слава. Мы молимся Тебе, великий во имя Иисуса Христа, молясь Богу Отцу. В Дух Святому. Аминь. Аминь. Слава Богу, друзья. С миром Божьим присядьте еще на чуть-чуть. Сегодня, кстати, вы знаете, какой праздник? Да. Вот, День защитника Отечественника. И мы будем молиться за защитников вот, и просить благословения защитников. Также еще, может кто знает, какой праздник сегодня? Вот, праздник Миколая. И хочется знать, что сказать что когда-то я не понимал сути праздника Николая. Вы когда-то слышали, что был верующий в Иисуса Христа Николай. И вы когда-то слышали, что Николая называли чудотворцем. Что-что? Вот, вы слышали, да? Я считал когда-то... И там описание было о Николае. То есть был человек, который веровал во Христа. Его жизнь она была святой, потому что Христос святой. И вот он служил Богу. Поэтому его называют добивали... как Николай Угодник. Кому угождал? Богу. И это... по преданию был такой случай, когда а... один, матрос... один матрос... матрос упал с мотором. Николай помолился, помолил Богу за этого матроса, и он задышал. То есть он ожил. Его стали люди называть чудотворцем. Но в то же время Николай Богу угождал, Богу служил. И чудеса не своей силой совершались в его жизни. Он к Богу обращался. Он знал, к кому идти. Он знал, кто его господин. Он знал, кто главный в его жизни. Поэтому сегодня праздник Николая нам о том, что были люди, которые знали, кто такой Иисус. И знали, что Он сделал ради Него. И были такие люди, и есть сейчас, которые хотят не себе угождать, а Богу. И мы Такие дни отмечаем как слово, чтобы задуматься. А мы не отношения с Иисусом Христом. Такие же, как у Николая. Я взять пример с Николая в этом, в Его отношения с Иисусом Христом. Но слава Богу, есть сейчас еще верующие, церкви, где мы можем друг другу помогать, познавать Христа. Через его Слово, через проповедь. И слава Богу, что сегодня по его благодати и милости. Поэтому поздравляем вас, защитников, и, конечно же, и защитниц, и поздравляем вас, вам, святого Николая, и помоги нам, Господи, иметь отношения с тобою и жить свято, уже тем, кто рядом. С миром Божьим пусть Бог благословит вас. Друзья, смотрите, мы сейчас еще споем а, один псалм. И после этого у нас будет в конце общения. Мы просим вас, вы потом еще Просим оставаться попить чай. Ль будет чай у нас? Хлеб будет. Хлеб будет, отлично. Поэтому каждый сегодня, видите, получит чай, чай. и физический Давайте мы вместе споем псом. Мы на одни, да? Пожалуйста, да. друзья, вместе. Изменить Thank you. Дякую за молодому годину, дякуємо тобі, Боже, за те, що могли провести цей час. в церкві і слухати твоє слово. Помогимо, Господь, бути вірними Тобі. Захисти Господь нас, переживі гріху нас. Божий нам у кождінні. Послали нас на цей день. Дякую Тобі за все, Боже. Ім'я Ісуса Христа.

Аминь. Друзья, на этом наш молитвенный час завершен. Первая часть, можете присесть, мы насадим хлеб. И дальше у нас будет шайфин общение. может, Можно повернуться к соседу, спросить, как жизнь, как дела, сказать, Бог тебя любит, пожелать благословения. Друзья, всем пока. После того, как хлеб, скажи здесь.